Итак, Land Rover Defender TD5. Сегодня мыл радиатор и обнаружил уже после запуска новый звук. Я его и раньше слышал, но раньше не так сильно. А сейчас он меня прям насторожил. Из салона его почти не слышно, хотя слышно. А вот я нашел место, где его будет слышно хорошо. И вам сейчас дам послушать. У меня есть микрофончик выносной на смартфон. Сейчас я это дело постараюсь записать. А вы послушайте. Может, скажете, что это такое. Для меня лично этот звук загадка. Отдает он тут во все стороны. Я нашел источник неожиданно. Источник этот — это шноркель. Слышу я его на выходе из шноркеля. Точнее, думаю, достаточно. Надеюсь, звук записался. Я думал, может, с прогревом он пройдет, но похоже, он не проходит. Сейчас я попробую, сам я не буду слышать. Сейчас я попробую записать, добавив газку, чтобы послушать, что же будет с газом. К сожалению, я не могу вытащить смартфон и снять свой шноркель. Но это обычный шноркель китайский, типа Mantec. Вот. Цепляю микрофон назад и буду немножечко добавлять газу. Поэтому, возможно, я этот звук раньше не слышал.
Сейчас вот погазовал. И будто бы этот звук ушел. Но попробуем подождать чуть-чуть немножко. Может быть, звук вернется. Пока не слышу, не знаю. Надеяться на то, что это ничего не значащий звук, не могу. Если кто-то знает, что это может быть, источник звука, воздухозаборник. Что это такое? Вот мне кажется, что я все-таки фоном где-то этот звук слышу. Опять поставил в шнурке и слушаю. Но вот выходит, что двигатель так вел себя на холодную. Что это значит? Что это за режим такой? Глюк это или не глюк? Я не знаю. Сейчас у меня есть ощущение, что я слышу этот звук уже не из шноркеля, а где-то в салоне. Но он поменялся. Но вот этот ритм я теперь просто слышу. Но через микрофон, скорее всего, не слышно его будет. Я сейчас микрофон отдельно где-нибудь закреплю в салоне. Потому что на улице я звук не слышу практически, а вот в салоне будто бы есть. Ну вот посмотрим. Сейчас я этот звук записал. Возможно, мне получится выделить его с помощью какого-нибудь звукового редактора. Но сомневаюсь, честно говоря. Ну вот на этом все. Если кто-то что-то может сказать по этому вопросу, скажите, пожалуйста. Спасибо за внимание. До свидания.